То не Київ, не Львів, не Одеса, не что щось інше. На сьогоднішній день громадське Запоріжжя – це є найуспішніший проект. Так и можно в до количества людей, до финансирования. Все это будет сегодня. Начинался от того, что стримы в Майдан-Запорийский, потом начали ездить в Но Мы проверяем всю нашу информацию. Если выбираем между оперативностью и достоверностью, то мы всегда выбираем последнее. Что же такое онлайн в Это платформа для обсуждения, для высказывания всех своих... Э, идеи безумных, безумных э, обсуждение э, всех событий, которые происходят в Запорожье и общенациональных процессов, которые так или иначе влияют э, на Запорожье. В рульский мы можем себе позволить выходить в онлайн, и то есть не делать эфиры из пальца. Значит, э, когда мы готовились вот к сегодня? Да здесь мы насчитали аж целых 20 проектов. Ну, на самом деле жизнь подсказывает. Жизнь подсказывает, что нужно делать. У нас, ну, во-первых, команда людей, которые уважают себя, уважают свои отношение к профессии, которые, я считаю, делают качественный продукт, и сниматься соответственно канонам. И я хочу всех поздравить с сегодняшним небольшим нашим праздником и сказать всем большое спасибо, когда за то, что работа для меня является ну, не работой, а образом жизни, любимым делом. Мне приятно находиться. Спасибо. Для, для Запорожья, в общем-то, ваше телевидение ночью очень большой прорыв. Подякувати за ту систему, яку придумав Роман Скрипін. Реально автоматську це те, що знищити фактично неможливо. Якщо воно з'явилося, воно вже є, з ним треба лише рахуватися.